Да. Но волны их смывают. Уже смыли всех. Волна приносит, волна уносит. Я спросила у этой женщины, говорю, она здесь живет, я говорю, ты часто такое видишь? Она говорит, в этом году да, но вообще, она говорит, этот год экстраординарий. За свою мы не видели, когда мы раньше здесь были. Ну, сейчас увидели. Да. Подойдем, потому что